Поясните, пожалуйста, что он вам заважает? Не мне, всем жителям э, этого села. Все. Всем. Что самое он заважает? Ну а вас, вы что настаиваете на, на этом центре села? для а забезпечення надійної охорони державного кордону. А дола-то чого не бере? Кордон там, а не тут. Ну це вже не, не вам. А кордон в босі кілометрів. В центрі села. Кордон надалеко. Я бачу, це до ні... к... села. От не, не, не дома, вот і там, питання. і там дома. Ми сільської задали да. питання, чи це межі села. Це межа сільської ради, але не межа села. Не це не межа. Це не межа. Це громада, громада ще на лісторі. Тому я ще раз якщо що, безпосередньо вам, він заважає. Голова сільської ради, він не... Так вы вам Покажите там. карту. Если это да, село если показываем. это село.

Населенный пункт да? до самой сладкой да, проблемы. Да. Населенный пункт. Ну, да. Так вот есть карта Так да. -за я, да. я, я, да. а я же говорю, что с документами, а мы были в голове сельской рады. он не Ну и он Ну и сказал, что нашел место, а вы мы сейчас сегодня. решаем сегодня, решаем вопрос сегодня. Мы, я мы заступ... еще раз говорю, придите, чтобы принес, сельский совет принес. А на что это нам? Нам. Лишь вам иди, надо это. Идите, а нам. Вы решайте с а, ним. Не нам. А, а, а для, у вас а для, для есть карта закона. для закона? Для закона, закона вам надо. Давайте не атакуйте с разных сторон. Если, если что-то хотите надо, сказать, скажите, да, я вам отвечу. Если вы хотите, давайте по, ну, по, по, я по порядку. Я вам отвечу. А у вас есть карта, чтобы поставили будка закона, тут есть карта. Остановление кабинета министра. Ну Постановление, ну, постановление кабинета. Что не давайте сказать? Срок. Каби, постановление кабинета министра тоже поставили, что тут Дает селу. право. Границам, не в силу, Тут право зарабатывать покажу, деньги. Все, стоп. Не в силу. Покажите мне документ, что это что-то село. только я тут сельские рады, тут наискали. Это не село. вы знаете свое, как не может быть без землянных ресурсов? Ну как, если дома? Тут это не населенный пункт. Может быть такое, что вот граница села вот здесь? Вот граница села вот здесь. Как может быть, если здесь разноится? Давайте мы виртуально не будем говорить. Посмотрим документ, который есть земельным ресурсом, и Посмотрим, где мы же... Вы считаете, что это земля, не людей здесь?

Про это не говорит. Вот, значит, значит, так, вас отправили сюда поставить будку, кто-то сверху кладет ножи в кишень, да? да ну как? Да, да, при, да, да, при, да, да, прицепились за колеса, колеса протертые. Да, да, да колеса? Ну вчера у человека как есть туда, да, Мы уже да, разобрали, да, разобрали колеса, да, где да, Было да, дело. Да да, неделя, да, так, да, да, колеса, да, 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 где человек, который был за рулем. Где человек? А ну-ка давай. Карл, рот, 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 я у него, у Сейчас у человека, который был на лесовозе вот за Давай, Водитель. Что, не Пограничник колеса проверял? тут. Ну, все. Ну что вы делаете? Спильный наряд. спильный наряд. А, спильный спильный наряд. Ну интересно. Спал, наряд. Да, да, права, да, будет, да, то то люди, сама то... назва, сама назва прикордонная смуга. Слово прикордонная звучит. Здесь я стою... Да, да, я знаю, звучит, да. Знаю. Прикордонник имеет право выполнять свои обовязки в межах прикордонной смуги. Какие обовязки? Они имеют обовязки на границу, нет? В территории границы. А в селе, а в селе и тут. если человек проходит тут сок березы и тоже останавливает.

Тут, Чим вам е, кар... і вам двоим заважає службам вам скульптам тут. Зав... Зачем останавливають людей з шоком? з соком? Да? Людей Зачем зупиняти не буде.

Нема, потому что сегодня, сегодня есть, вот снимали, есть, были, камера, были, есть, камера, есть камера, сегодня снимали, нема. Нет. Вот так, камера нема. А когда нема, камера, есть маски. Значит, мы тоже маскируемся, берем оружие и будем воевать против друг друга, да? Кто хочет воевать, наследуем воевать. Ну, вот, иди там. И не надо никому. Это это не это надо не это Я вам запомнил. Ну, да, я, не не я разберусь. Нет, не, не я... вот. не нет, я разберусь. Нет, я разберусь. Да, А тут любой може, то треба що представитися, вони вказували какие вони були макументи свої. А ви працівник міліції? Хто працівник міліції є, якщо вийде як камуфляри? Якщо він представиться, то прийде представник міліції в масці з автоматом, в камуфлярі. Я маю йому доказувати, що я маю це. Ничего не будет. пульс на плечи. Пульс, если не, пусть, не, бегом, не Это то пульс пустил коровы, послал за корову детей, Они них видели все в маске, с автоматом дети плачут, ближе дома. Что это реально? Ну, никто не плачет. Ну как дети, что вы рассказываете? Это дети, и дети. Начали плакать и а, а я вам объясню и вам по поборо... Я вам еще раз говорю, вот кто-то из представителей, жителей, говорил о том, что с пограничниками хотели с автоматами в бар заходили Я ему предложил, едем в бар, смотрим видео, если он там есть, и разбираемся. Все, не ставлю. Все, нет. Вы нет вы. Сегодня, говорите, завтра будет по вот Завтра будет будет. сегодня нам Все будет. будет. Сегодня вы, сзади, вы, вы дайте, дайте нам да? камеру, да? чтобы могли вы мы вы снимать, вы когда вы что будет. Мы с вами будем снимать, когда что будет. В село. или в конце села. Тут... А так не, не докажет никому ничего. Среда, среда вечером. Чтобы было бы освещение, например, ночью. Среда, среда вечером, не остановились. С автоматами в селе. Да. Прямо в середине откуда знает, кто приставлен. Нет у него 12 часов ночи. часов Очень сказать, что нет, не будем мешать. Я не могу понять, чем он вам мешает? Мы вам объяснили. Если человек недозаконно законно через вот этот контрольный пост, контрольный пост? Его никто

вы знаете, что это самое? Хабар? А доза на строительство у вас есть? Да, доза на строительство. Самовольное строительство! Уже за вас был вам дал. Доза на строительство проект. Не трогайте. Так столько ссорится, мы вас не Мы людей, которые занимаются контрабандной деятельностью, мы будем пресекать. Людей, которые занимаются. Вы занимаетесь? Нет. Чем вы занимаетесь? Вы занимаетесь контрабандой? Какой а контрабандист? У, у нас ну, есть контрабандисты, есть тут что вы ставите Значит, вас никто трогать не будет. Если у нас контрабандисты, тут они остановились которые не, при... не занимаются. Вы Потому тоже живете здесь? на эту контрабанду, не скажите нам. Все. это сегодня не будет, еще не мы yes, yes, yes. с как? Ну это Он... мы... это его компетенция, да, чтобы решить. Да, да, Вот да. да. не... Ничего не решай. В субботу. начал работать э, пост он, в общем, был согласован с Сочной Радой. Но, ну, сказали до конца. Сказали, как было раньше, стоял тут пост и стоят солдатик так. Смотрел так, плюс-минус. И машины ездили так и сказал, что будут и сейчас. Видимо, я вчера не был здесь, но по звонкам людей, даже мне звонили, я не верю, думаю, что они всегда преувеличивают, что тут стоят люди с автоматами, с масками и проверяют э, все до единого. что тут э, начался, э, э, люди э, э, занимаются березовым соком. Так, есть тут много поля, много яров, где заросли березами. И вот э, все жалуются до, един, до единого насчет того, что вот. Э, требует документы, требуют справки, требуют э, всякое, задерживают то, что не было никогда в жизни. Сегодня э, тоже в церкви находился, э, мне звонят, и снова говорят, что вот тут такое. Я тоже говорю, что вот ты прихожу на место, тут вижу кучу людей с автоматами. И... Я да, уже понял, вижу, что тут э, э, ситуация такая, что вот э, причина номер один, что стоит пост, э, скажем, не в середине поселка, а стоит э, пост, так, с, ну, с, поселок, так скажем, с краю, ну, среди домов, где люди ходят друг к другу по разным причинам, нуждам. Это, вот сразу тревога, что вот, вот, вот такое все у нас не было, вроде все миру вот, тут ничего не так, никто кого не, не убивал, а тут сразу такой пост и требует, и, а и, и требуют люди, чтобы сдвинуть чуть с краю села, или в начале села поселка, или с краю, там подальше немножко отсюда, чтобы не было вот среди дома, чтобы могли вот от огорода до огорода, чтобы мне надо было иметь, было иметь с собой паспорт. Вот что требует. Ничего особенного. И тут я не вижу никакой причины, что кто-то решает проблем, что тут этот э, находится ну, пару сотен метров чуть дальше. Вот если человек здесь в Челе живет, ставьте вот там конце, за, за, край села, пожалуйста, что за проблема? Все можно? Хотите его? Вот, пускай, пускай, хоть штук. Грамот, пускай будет 100 человек там стоять, да, что, что? что за против. Тож люди не против поставить. Ставьте идем. там, а с да. той стороны. Здесь каждые люди, вот, вот идет этот, надо паспорт до соседа идти. Ну что за? Это бардак, не то что. Доброго дня, я начальник прикордонного загону, полковник Лисак Павло Петрович. Значит, э, хочу сказать, что прикордонным загоном проводятся заходы щодо посилення охорони державного кордону на данной ділянці. С этой метою было выставлено дополнительный прикордонный наряд а саме контрольний пост з метою дотримання і перевірки режиму державного кордона.